Жила была в одной деревне маленький дед. Это оно все орет, мы нажимали все орет. Такой хорошенькой, что лучше нее и на свете не было. Мать любила ее без памяти, а бабушка еще больше. Ко дню рождения внучки подарила ей бабушка красную. А тут где нажиматься? Колобок. Жили-были старик со старухой. Вот как-то просит старик. Испеки мне, баба, колобок. Да из чего испечь-то? Все закончились? Муки нет. В эту хату сходим. Может там косок есть, ебать, а? Не знаю.